На месте, папа дома, папа Букер дома, все. Все по местам, слушаем Славу КПСС и едим йогурт-самокат, орехи-злаки. Греческий йогурт, вот такой. Так, Слава КПСС и продуктивность уже звучит как синонимы. Чего только стоит альбом на 100 треков за маем, но Слава далеко не из тех, кто довольствуется уже нажитым. Новый материал выходит с периодичностью в несколько недель, при том, что он успевает выпускаться под своим альтер-эгом Валентин Дядька. Поэтому «Убийца Майка» — целиком и полностью оправданное название новоиспеченного трека. Господи. Слава КПСС, Майк Киллер. А, там клип есть? Все, извините, извините. Ну, я не извиняюсь, но извините. Все, сейчас посмотрим, друзья. Майк, киллер, Майк. Давайте, под йогурт самое то. Я беру свой майк, чтобы рвать им рот. Кругу стол, нон-стоп, будто Ланселот. Бала-бала, болты на блок, чтобы захапать все. Киллеры за то, а я изотоп. Заряд имею, чтобы попадать изи в топ. Психи спят на сцене, Кен, Кизи, Хоп. Не могу тебя ебать, very busy, болт. Слов врубает форсаж, вин, дизи, дроп. Я никогда не поменяю дикий рэп на номинал. Всем этим педикам меняю, что они не криминалы. Хэппи баны, каминг-аут, мишки-гами на битах, а мой бан. Забавно, что Слава выпускает такой трек раз в год примерно. У него бывает, что он раз в год выпускает трек, где он жестко читает рэп и диссит всех. Как Тейкен выходил, как еще что-то, вот раз в год у него бывает. Чикатило, Колумбани, на колган, брал твой Детройт, мой проф, метро, это андеграунд, грррррр. Нахурился, проезжая московскую, на масленицу жёг блиновскую. Сука, не пизди мне, типа ты верифицирован, мы олз. Смешно, но про московскую жизненно. Скул гэнг, будто я мумифицирован был. Твой стэн, батл флоу ампутировал. Ты кость под пиличек, всю агрессию купировал. Мы also гэнг, будто Анна Небе. Ты сел гей на фите со Шреком. Искусство здесь, будто Фрэнсис Бэкер. Не на Фоксе чел, хотя тут нету Меган. Мэкл, пэкл, потом прик на бэтл. Я культуру хоронил, хоть не Ролан Бар. Ты Бильбо Бэггинс, ты нахуй сбегал туда. Брэд, ты такой нига, уа. Как дебилы, пляж, трэперы, нынче всего в ТикТоке, а мы... Осуждаю такую лексику. Поднимаем лямы на логике в некрологе. Твоя матери напишет, отнулась на сына в хаб. Так ебем, что наш мистер скоро закупит порнохаб. Роковой кафо, какофон и босс. Трахаю попс на битах, будто потопом. Поломали гроб, было так легко. Нахуй твой майот, мы в добах легко. Мастера слогов, будто бы Кличко. Быть ее ничто, ну а ты никто. Женат на хип-попе, я верный хэппен. Так что я никогда не изменяю флоу. Пешком под стол, да ты просто хасбик. Мы растем, наш стек уже просто касбик. Были рэп. Блять, что за безумие нахуй. По приговору теперь просто казни. В русском рэпе отсосал мне просто каждый. Йоу, да я просто флекси. На битах ХЛХ, будто Малькольм Икс. Я все же прежний, чтоб не тратить бабки. Тупо выпил стикс. Ты воняешь как стик, я пою как стинг. Это не киллер инстинкт, но фаталити флип. Хорош во флит. Надеюсь, что это интеграция в уши. Клик, раздувая угли, флоу пулеметом. Удиви тебе легко, ты набери алоэ. Ломанными слогами ломаю левел ап. Мой логопед из этих рэп ебаных сошел с ума. Мой забавный хап, он качает так, что морская болезнь. Этот сраный парт я писал вот так. Но в сравнении все видят, что ты оверрэп. Йоу, бэйб, я Грэмми у Иман Бэнка украл и заставил его быть на бэках. Респект, старик, но мы тут технари. Вырубите окно на запад, а мы спалим Рим. Пока спали вы, мы прокачали скилл. И дезнот, это мой новый малый скилл. Я ебал твою мать, так что fuck you, сын. Ты не разуешь меня, ведь я хожу босым. Надо делать так, чтобы и челюсть вниз пробила 8 этажей, вот вам мой посыл. Damn, I'm Sadie Sun. Я принес вам свет, Томас Эдисон. Я не царь Дисар, но мой сам истат. Легендарный стат, будто Сталин сам. Погладив по плечу, сказал ты КПСС. Русский рэп не спорт, но я КМС. Такой великий, что пора писать ЧЗЛ. Я на себя дрочу, как карлик с РБЛ. Аббревиатуры, посещайте, суки, скоро мои туры. Мечта, бля, буду лучше всех. Мне комментит фотки, даже Гуччи Мэйн. А, нет, Crazy Frog. Для меня эти лягушки на одно лицо. Я накидал сюда таких горячих строк. Можно включать вместо комфортки и жарить стейк. Да, это мясо, будто Спартак. Массивный хат, словно элефант. Они запомнятся слова, будто бы тут диктант. Я не философ, мой императив, I come your can, bitch. Мне нравится, что у Славы, конечно, великолепные луки. Ну, прикольно звучит, хотя не хватает припевчика, конечно. Хочется разбавить какого-то припевчика, чтобы сбросить напряжение. В целом, навал плотненький. Навал плотненький, панчлайнов надристали нормально, мощно. Клип, блядь, Димон Умнов снял хороший клип, но без обид Димона Умнова. Ну, реально, есть эффектики, которые выглядят несколько дешево. Вот там на парковке было прям проблемно что-то с этим. Такой был момент, что, ну, реально, вот здесь вот...
Мали гроб было так легко, нахуй твой майот. Мы вот давай эти вот как-то слагов... Вот это размытие хз. Вообще хз, без обид к Димону. Очень люблю Димона Умнова и благодарен ему за все совместные работы. Но вот здесь, конечно, эффекты хочется какие-то поинтереснее, подороже. А так клип хороший. Меня радует обилие локаций, обилие шизолуков, славы. В целом все прикольно. И как бы, ну, было интересно до конца смотреть. Мне понравилось. Я кайфанул. Ну и, конечно, человек, который просто нож мне в спину воткнул, который уничтожил мою веру в друзей. После него ничего не осталось в моем сердце хорошего. Вот он здесь сидит. Смотрите на него. Намазывает кого-то, чтобы его тоже обмануть в лососевом свитшоте. Но клип хороший, песня приятная. Не знаю, стал бы я такое репитить. Наверное, все-таки не совсем то музлишко, которое я бы слушал на постоянке. Но я вот сейчас посмотрел с удовольствием. Мне кажется, реально, Славику респект. Реально, Славик респект. Нормально, с кайфом. Друзья мои, ждали 3...